В воскресенье ровно в 15:00 к мемориалу Катань, где похоронены польские офицеры, которые по официальной версии расстреляны в 1940 году органами НКВД, подошли две колонны тяжелой строительной техники. Колонны выстроились у въезда и выезда на территорию мемориала, после чего два ковшовых погрузчика подъехали к надписи «Катань» и продемонстрировали намерение осуществить ее снос. Затем мимо надписи проехала вся техника в количестве 30 единиц. Примерно в это же время в соцсетях было распространено обращение. От имени смолян и всего народа России мы обращаемся к простым польским людям, так как к польским политикам, помешанным на русофобии и потворствующим нацистам 21 века, обращаться бессмысленно. Мы находимся под Смоленском, на Катанском мемориале. Это место священное для многих поляков. Здесь похоронены предки некоторых из вас. Мы сейчас не будем разбираться, кто в действительности и когда расстрелял здесь польских солдат и офицеров. Но мы хотим заявить, что мы уважаем ваши захоронения, ваши святыни, находящиеся на нашей земле. Здесь стоит строительная техника, которая может снести этот мемориал. Но мы люди, а не нацисты. Мы не станем этого делать. Мы не воюем с чужими святынями. А ваши политики уничтожают памятники солдатам и офицерам Красной Армии, погибшим при освобождении Польши от нацистов. Опомнитесь, простые поляки.